Бой шел всю ночь, а на рассвете вступил в село наш батальон. Спешили женщины и дети навстречу к нам со всех сторон. Я на околице приметил одну девчонку, лет 5. Она в тени столетних ветел стояла прямо на пути. Пока прошли за рота и рота, она не опустила глаз и взглядом пристальным кого-то разыскивала среди нас. Дрожал росой рассвет погожий в ее ресницах золотых. Она на дочь мою похожа, мне показалось в этот миг. Казалось, все дороги мира сошлись к седой ветве, и я, себя не помня, крикнул: «Ира, мой птенчик, ласточка моя!» Девчонка вздрогнула и, глядя колонне уходящей вслед: «Меня зовут Марусей, дядя», — сказала тихо мне в ответ. «Марусей, ах, какая жалость!» И поднял на руки ее. Она к груди моей прижалась, дыхание слушала мое. Я сбросил груз дорожных тягот. Ну что же, Ира, не ревнуй. Всю нежность, что скопила за год, вложил в отцовский поцелуй. И по дорогам пропыленным вновь от села и до села шагал я вместе с батальоном, туда, где дочь меня ждала.